Выглянуло солнце из-за туч, все своей улыбкой озаряя, и его веселый яркий луч в комнату ко мне проник, играя. Сразу изменилось все кругом, стали видны пятна и соринки. На стекле и зеркале моем отпечатки пальцев и пылинки. Только несколько минут назад было вроде бы здесь все в порядке. Солнышко мой поменяло взгляд, и хватаюсь я скорее за тряпку. Правда, можно было бы закрыть солнце луч оконной занавеской или жалюзями затенить, и опять все стало бы на место. Но в душе уже покоя нет, смысла нет перед собой лукавить. Ясно показал теперь мне свет все, что срочно я должна исправить. Труженик великий, Дух Святой, как луч солнца души озаряет, и словами истины живой он глубины сердца проникает, освещает мысли и дела, тайные пороки открывает, очищает от греха и зла, учит и на правду наставляет. От сияния его лучей ничего не может утаиться. Он, могучей силою своей, помогает нам преобразиться в чудный образ кроткого Христа, совершенный образ Божьего Сына. И пред взором строгого Отца сразу изменяется картина. Нужно очень чуткими нам быть и держать всегда открытым ухо, чтобы чем-нибудь не заглушить в сердце голоса Святого Духа. Аминь.